Приватне акціонерне товариство Укрзерно спільно із сільськогосподарським товариством ЛАН планує побудувати на території Ладижинської ОТГ сучасний елеваторний комплекс із загальним об'ємом у 20 тисяч тонн зернових. Завдяки сучасним технологічним рішенням процес сушіння продукції відбуватиметься без викидів відходів виробництва в атмосферу. Відповідно, з будівництвом елеватора для місцевих з'являються нові робочі місця. Інвестори планують вкласти у свій проект понад 15 мільйонів гривень. силоса мы построим сначала в первый год, это будет один силос на 5 тысяч тонн, но планируется в итоге на объем 20 тысяч тонн разных культур, такие как кукуруза, пшеница, подсолнух, соя и горох. В первый год для запуска нашего элеватора нам потребуется бюджет в районе 15 миллионов гривен. Но в дальнейшем это будут увеличения и требования, конечно, больших вложений. Предприятие «ЛАН» зарегистрировано в Уманском районе, поэтому все налоги с э, зарплаты, ПДФО, арендная плата за землю также будет поступать на бюджет Ладыжинской отели. На нашем элеваторе будут работать только местные жители, то есть жители сел Ладыженка, Колодистая, Малый Затышок, Рыжевка, всех будем обучать, будут проходить все операторы обучения. Об этом расскажет более подробно наш застройщик, представитель компании КМЗ. Добрый день, меня зовут Анатолий Третьяк, я представляю компанию КМЗ Industries, которая является лидером украинского рынка по производству силосов и зерносушильных комплексов марки Брейсбекер. Компания Прад Укр Зерна Интекс заключила с нами договор о намерении заказать оборудование под будущий свой проект комплекс по сушению зерна общим объемом хранения 20 тысяч тонн. Первое, первый этап строительства в себя включает силос на 5 тысяч тонн, зерносушку рейсбекер, которая будет сушить 600 тонн кукурузы 10% влажностью в сутки. А второй этап строительства это транспортные сети и силоса объемом хранения по 5000 тонн хранения. Третий этап строительства это дополнение силос на 5000 тонн хранения зерна. Данный комплекс собой подразумевает рабочие места в количестве 20-30 человек, которые будут набираться с ближайших регионов и проходить обучение компании КМЗ Индост, что в свою очередь будет подкрепляться сертификатами. Сушилка Брейсбекер, система аспирации без выбросов отходов производства в атмосферу. Также комплексы укомплектованы аспирационным оборудованием. Это транспортное оборудование и силоса, что в свою очередь не дает загрязнения окружающей среде. Последние наши испытания по сушилке Брейсбекер показали минимальный выброс отходов по зерносушению в атмосферу. Данное оборудование попадает под программу компенсации, которую установил Кабинет министров на этот год. А это 25% суммы без НДС от суммы контракта, что в свою очередь позволяет по возврату денежных средств инвестировать в свою инфраструктуру и также в свои селы или населенные пункты. Для строительства элеваторного комплекса это место самое идеальное, так как очистные машины находятся здесь, на этой территории. Это самая последняя технология честных машин компании Олис. Поэтому будет соединяться с нашим комплексным оборудованием элеваторным. Силосы, сушка.